Всім привіт, з вами я Чох. Сьогодні ми перейдемо у легендарний Half-Life 1. І на тему я б хотів запитатися, чого мене так і не було. Просто лень. Уже два місяці пройшло після того, коли я завершив свій ютуб. Тобто відео. Тому сьогодні я повернувся, щоб запустити цю гру. Пограли. Ну, почнемо з легкого. Все, поїхали. Здравствуйте. Здравствуйте. Добро пожаловать в систему перевозок Черная Мес. Этот автоматический поезд призван обеспечить безопасность и удобство сотрудников исследовательского центра Черная Мес. Текущее время 8:47 утра. Внешняя температура 33,8 градуса, с ожидаемым повышением до 41 градуса. В здании центра всегда поддерживается температура 20 градусов по Цельсию. Данный поезд направляется из помещения. Уровня 3 – тест лаборатории и административные здания сектора «Си». Если вы направляетесь в охраняемую территорию за сектором Си, вам придется вернуться к главному пересадочному блоку в зоне Е и пересесть на охраняемый пол. Если вы еще не прошли процедуру идентификации личности в охранной системе, обратитесь к персоналу станции «Черное место» за помощью. Ще, що ще може сказати, то нічого. І за високої таксичності мікро. Також ми зіграємо за ну, умного чувачка, якого звати війна людина. На англійському ще можна назвати Гордон Фрімен. Тому нічого я не буду казати поки що. оставайтесь внутри поезда при любых обстоятельствах. Не пытайтесь открыть двери до тех пор, пока поезд не остановится полностью возле платформы станции. В аварийных ситуациях пассажиры обязаны оставаться на местах и ждать дальнейших указаний. При необходимости покинуть поезд, Преимущество имеют люди выписи... с Остерегайтесь шины высокого... Черный юмор. Еще можно сказать? сегодня в 19 часов в помещении на третьем уровне информация о предварительной экзаменовке персонала с высоким уровнем доступа помните ваша жизнь и жизнь ваших коллег будет зависеть от качества вашей подготовки у вас есть друг или родственник который может оказаться ценным сотрудником черной мессы в данный момент имеются вакансии в области работы с материалами и низкоуровневой безопасности. Для получения подробной информации обратитесь к сотрудникам черной лесы. Если у вас есть знания и опыт работы в сферах теоретическая физика, биотехнология или другие высокотехнологичные области, вы можете обратиться в наш гражданский отдел кадров. Исследовательский центр «Черное место» предоставляет всем равные возможности. Вспоминание всем сотрудникам черной мессы. Запланированные проверки уровня радиации и биологической угрозы являются обязательным условием работы в исследовательском центре черной мессы. Уклонение от прохождения обязательной проверки является основанием... На цьому моменті можна медленно звати оце Джемен. Він в іменно в цьому моменті з'являється. Він, до речі, виглядає мужиком. А тут, до речі, біля нього є ще одна єдина, доктор Хайанер. Тому можна сказати, що в парші можна зустріти іменно в цьому місці. Тому я продовжую не говорити і можемо продовжити грати. Поступаємо. Пожалуйста, не подходите к автоматической двери и подождите, пока сотрудник безопасности проверит наличие доступа. Но... Перед выходом из поезда убедитесь, что вы не оставили в нем личные вещи. Спасибо и удачного и безопасного вам дня. <связывая> Мы будем будет Кажется, бесплатный. мистер Приман, вы немного опоздали. Тому будет одна проблема. Музыка и нота. Я, господи, ее ненавижу. Я не могу сами, Смотрите, я могу поменять язык тут, но смотрите, зараз. звуки именно в вот, общем, как и звуки будут высоким, но именно будет нюанс с тем, как именно, Смотрите, я не могу тут поменять даже тот э, голос, О, не кінець то. Дивіться, я не можу тут поміняти йому мову. Цензура, постаріку, цензура. Ну, цензура це особливо, це я знаю. Але от іменно ми граємо за цього. Тим, які одне треба зробити. Тут тільки можна англійським написати, тому... Ось так от, Вот іменно, от краса. все. Тільки от іменно куер, що це куер, я не знаю. В общем, хай вона іменно так буде. Ось так Вот все. Тому, дивіться, тут до модеї, до речі, високоякісні модеї. Також можна тут поміняти оцей скін од цієї ігри. До речі, я не брав вже До речі, тут можна поміняти, Я барні, не знаю. Ну дивіться, він якийсь непростий має скін. А от Гіна, це просто персонажі. Це вше, і Йой. Коротше, Горден це є Хелмат, це є типу теж персонаж з цим. Тому давайте, я не буду За, отримувати час, тому продовжуємо брати. Я буде вже в наступному ролиці, посираємо довго мені прийдеться робити ці ролики капець. Я не знаю, хто не пам'ятаю, я, до речі, робила на демо Стіфокс 2, до речі, її почала робити іменно на двигуну Half-Life Однако частина буду потім робити продовження на цю тему і Эй, мистер Фриман, у меня для вас были кое-какие сообщения, но минут 20 назад у нас случилась неприятность. Вышел устроить сервер, и я до сих пор не могу восстановить свои файлы. Кое-какие неприятности произошли в испытательной лаборатории, но я надеюсь, uh -huh. что все обойдется. Надеюсь, вы получите все сообщения, как только мы восстановим систему. До речі, на тему про мій ролик, Дивіться, я в кожному ролику, у мене в рот чуть поганий мікрофон. Боюся, знімаю на тому стандартному програмі, яка в мене є на цьому ноутбуці, Я її не скачу, тому, будь ласка. Я розумію, не котрим був ще цікаво, чому в мене такий голос, але в мене така програма, я сами не можу зрозуміти. Тому можемо продовжувати грати тільки з нюансом цим. Будь ласка, я також хочу, щоб ви всі підписувалися на мій канал. Так, космический ход у нас черный лайт. Двигается, вот еще и вот эта лаборатория. Доброе утро, что, Фрима? Сегодня великий день. Образец был только что доставлен. Тут треба догорятью паше, а вот и куда в чем? Вся гра была створена. Рад вас видеть. Вы знаете, ни контраст райд, ни ни кем-то в фортес, ни кем Но нам не стиму, не было бы без всей игры. Бам, бам. Если бы мне удалось снова запустить, проверку. Ну вот что, можно поступить. Ну вот, прошу Вот мы в раздевании находимся. Кстати, До речи, в шкафчику у меня есть вот эта мило творение. фотография. До речи, это был один из разработчиков, добавил эту фотографию. Это была донька одной из разработчиков игры своей. А вот и наш скафандр. Добро пожаловать в защитный скафандр Марк 4 для работы в особо опасных условиях. Энергетическая защита включена. Сенсор ограничения воздуха в Замечательно, Сарк.

центр сенсорные телефоны. До речи, на ну, кнопочных она так уж была. Короче, я еще тут не могу было 13.30, 13.40, 40. Время тут нет, но не так. И я уже другой тоже не могу. Все приступаем, ты. <плодисменты> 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 а, Гордон, это ты. Мы только что начали тестировать образец. Хотя мы уверены на все сто процентов, но нам необходимо особое разрешение. Кажется, начальство таки думает, что мы сегодня сдадим окончательный результат исследования образцов. Но сдается мне, что они немного опоздали. Гордон, мы ждем тебя в исследовательской лаборатории. Давай швыку закрывайся. Ой, открыто по двери, хочу сказать.

есть на эта причина. Не Ведь не нам не предоставляется не уникальная, не возможность. уникальная возможность. Ведь такого Сейчас чистого образца я и самый изменчивый из всех, что я видел. Теперь, если применить плавную процедуру анализа, но ну, не знаю, как ты можешь такое говорить. Хотя и не исключаю, что логический Гордон не должен узнать ни слова, что мы здесь говорили. Он специалист высокого уровня. Мы ручаемся головой, что все будет в порядке, прав Гордон. Мы в тебе полностью уверены. Открывайте, быстро! Я такие тут что старк могу. Хорошо, продолжайте. Хорошо, продолжайте. Ну, Тому... потребовалось не всех. А вот и цей реактор. Дивите, у меня не будет час робити с этим. Давайте так мене мало якось. Може тільки я не могу максимально робити. Я не могу долго робити ролики. Раз, раз, два, три. Сусі, Хорошо, Гарри. Образец будет у тебя через несколько секунд. Если будешь так добр, что поднимешь задницу, то нам удастся выяснить почти все. Я думаю, что я уже могу запинять Рокси, пока вам был я чуек.